С технологіями, технологиями, які у нас сегодня есть, для нас великое посрамлення. То, что мы можем пренебрегать Словом Божьим, посланниками Господними. Нам надо всего-то нажимать на кнопочку «Присоединиться до созвона онлайн» на молитвенное, на воскресное служение. Просто нажимать на ссылку и подавиться духовный хлеб, всего с избытком. У нас есть Библия в печатном варианте, в электронном варианте. Постоянно проходят какие-то богослужения. Для нас это вообще не проблема. И Бог приводит в пример одну женщину. Это была царица Савская или царица Южная, которая восстанет на суд с родом этим и осудит его, потому что она приходила от пределов земли послушать мудрости Соломона. И вот здесь больше Соломона. Иисус Христос приводит в пример нам языческую царицу, женщину, яка за три земель приходила, чтобы послушать Слово Божье. Для нее была ценность очень большая, и она оправдана на глазах Божьих. А мы, является ли Слово Божье для нас ценностью?